Разорвал он на дребни американские звездочки и полосочки рты роз пропагандистов. После допомоги на 61 миллиард Скобеева города перечисляет, куда атакам долетает. Киасаян показал дуб на бир. Симоньян рассказала про план-пакет. Россиянцы, вам привет, плачут, воевать некому. Все из-за того, что Волочкова не хочет рожать. Вызвали Долину? Бред? Да нет. Российская реальность. Меня зовут Олена Центелла. Погнали. Ты нам больше не дружок, забирай свой А. Все свои уже забрали? Тогда просто страждай Америку. Не любим мы тебя. Это все, что надо знать в американской политике. Предатели. И тут вдруг Соловьев превращается на судеб вершителя, дипломатов, гонителя. Кыш, мол, посольство, уходите. Америка вводит санкции против России. Они воры. Мы что, объявили их в розыск? Нет. А почему? Всех тех, кто проголосовал за изъятие наших активов, почему против них не возбуждены уголовные дела? Они воры. Мало это. Почему вообще до сих пор существует посольство Америки в России? А наши там что делают? Почему здесь есть немецкое посольство? Вон из страны. От прям віжу, як встали і ушли. Ех, пропагандист, пропагандіст з неделей неділі и повторяется. І нічого у нього не виходить. А як дышал, так як потел, Попотеть придеться іще, дабы держать лицо за ліцо, аби не сповзало так зрадницьке. Бо воно саме із фейсами пропагандистів так і стається, коли до них доповзло, долетіло до Петра. Що вже у квітні ми отримуємо обіцяну американську допомогу. Моя армія. Не знаю, точніше, знаю лише дуже мало, як ви тримаєтесь, але дякую. Вміщаю все своє серце у це слово. Дякую усім, хто там тримає фронт. А вони тримають рот зсередини, аби не розсипався. Виходить, не очень. Вчора було, скажімо, так, таке знимінаті событие. Да, которая заключалась в том, что вот американцы все-таки выделили Украине деньги, и <свят> в, этой, в этой связи там произошел просто приступ боевого ГПК, который не прекращается по сей день, и представители Украины теперь свято верят в то, что вот, вот уж на этот раз у них все получится. Что-то в горле запершило, а пониже застрашило. Вы там это, не переживайте так за нас, у нас все получится. Скоро. Серьезно. Скобеева... Не верит, но каждое слово вычавливает. Все траурные рожи скорчили, и у них это не дарма. Знают уже, кому хана. Для понимания, атакамсы 300 километров это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы... Теперь достают. Уже получается, ведь как не старается Маргарита всея Руси. Все равно срывается с степи и рвет в клочья методичку, кремлевскую, на зубок выученную. Получается совсем другое. Готовят к закланию нацию показательно вымоченную. В чем? В чем вымачивали? Та резницы немая. У них там единый план на усих. Готовы? Это наши правила. Мы всем этим рулим, и мы всем этим правим. И мы имеем право на все эти войны. Хоба, глядите в оба русскоскрепные останки новоцерковленные и, точнее, слушайте в оба и записывайте, что вас ждет впереди. Эту войну закончить можем только мы, когда мы так решим. Тогда наши цели будут достигнуты в том объеме, который мы решим для себя удовлетворительным. Же ж никто не каже ни про яку денатофикацию. Та про кордони, щоб подалі було, а вони все ближче і ближче затискають кремлівські яйце у щільне натівське кільце. Дінацифікація та ваші путіно заражені для становлення нації зробили знищили скільки правда людей, але денацифікація провалилась. Демілітарізація далі ще була, але і вона спливла отакенними сльозами з фейса Симонін Мадами. Так що остається об'єм утилізованих штук окупантів. Прорядіть, так сказати, голубенку. Также по старінки, церніки пололі. Ну, може, і зараз я не знаю, на Російщині борються з бадиллям, якщо воно там скрізь проросло і всюди воно як з ним боротися. Так от об'єм пакетів і бабла єдине, що удовлетворяє Так, да. Кремлесідців теж задовольняло, задовольняє і далі буде задовольняти. А хто почне перебирати, того за жабра. Вот вам Иванов. Он же был всегда готов. Но прилетела птичка и хватит за яичко. Не простое, а золотое. Мол, взяточник этот Иванов, что был под шайгу и был готов поднимать ему ногу. Была бы кумадна казучка, но все на справде. Заступника Шойгу Тимура Иванова подозревают, что взятки брал в особо крупных. Никаких не крупных. Разве вот такой вот особняк 19 века в чистом переулке Москвы на крупные? Чем займався, будувался. Точніше мав би будувати шпиталі, парки, будинки, але воно то горіло, то текло, то вообще ні, ясно, що. Ясно, що він, Тимур, не один, був, звісно, командир. Ну і Шершеля Фам, вона вже знайшлася, якщо затримали Світлану Стригункову на хабарі у 150 мільйонів дерев'яних. Що вона, вона теж з команди командира. Ну того, що Шойгу. Іванов СІЗО, все що має під арештом. А що Шойгу? Його не видно біля Іванова. Звісно, він по полях по степах скаче. Страшно. Плановый объезд у него. Дивиться на танки и дроны. Ну, на видео солнцепеки не показали, но они на танковой основе. Я работал с экипажами солнцепека. Вот когда солнцепек идет, и наши бойцы увидят, они его прям приветствуют громогласным ура. До чего техника дошла, вызывает крик ура. Это идиоты. Они не понимают, с чем они играются. они не розуміють, що игра в сатанізм. Ну говорится, білет в один конец. А вони там із діагнозами самі розбираються, які в те, що вони там граються. А що кінець у них один, то вже істина. Серйозно. Навіть несерйозно повторювати, але що спеціально для Туга Кремльовська Ухіх можемо. Білет в один кінець, і він скоро серйозно. Лічним опитом підтверждають вот персонажі в російської військовій формі. Вот так вот мы и воюем. У нас, там мы крепнемся. Угу. Сегодня везде не Вчера ху везде. А мы ничего сделать не можем. Просто пушечное мясо. Нас поливаются всех орудий. Ни с кем ни связи, ни Вообще ничего нет. Нас и, что сюда закинули? Кругом одни трупы, на, При высадке в зону нас, нас сгорело беха на, со всеми нашими с***, вещами тут же нахуй. Поехали. Все обеспечат. Ни лопат окапываться, ни лопат, ни сухпайков, ни воды. Без воды сидим, вон у трупов что идешь, собираешь, пожрать. Мародерим. Жрать, не пить, не посадить. Нету у нас. Если бы сейчас не бомбили, можно было выйти и заснять, сколько вот пацанов вы хочешь сразу идешь, по лесополке лежат, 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 лежат и лежат. Все усеяно трупами. А кто там привыкает к земле? Состав национальный. Что происходит? Громко, верховодец высокой трибуны, леди. Кого это кидают россиянцы? Это ж почти иностранцы, О, не славяне развернув полномасштабное вторжение в Украину, Россия использовала своих неславянских граждан как расходный материал. Наибольшее количество погибших за начальный период были из республик Тыва и Бурятия. При этом нужно понимать, что и Буряты, и Тыва – очень немногочисленные народы. В республике Бурятия, в столице Улан-Удэ, развернуто строительство новой тюрьмы на 3000 человек. При этом на западе страны, в Свердловской области, закрылось 6 тюрем в прошлом году и собирается закрыть еще одну. Тюрьмы закрываются. И это только начало. А Ольгу уже раскачала. Испугалась так, что черти в студии завидела. Оце торкнуло жинку. Просить вышень. Добре хочешь написать. Ну и вишенка на торте. Меч очень надеется, что украинцам разрешат бить дальнобойными ракетами атакам с по территории России безо всяких ограничений. Причина? Говорит, что с точки зрения амбиции России это все тот же Советский Союз. Резюмируя, хочется сказать только одно. Иди уже на пенсию, старый черт. Когда они про старых чертов, то я уже думаю, кого они так посылают? Путин старый, а Патрушев, а Соловьев От нічого нового у цього старого Соловйова. Нічого. Вгадаєте, про що він знову заливає? Правильно, про ядерко страждає. Нова порція погроз принесла одне важливе зізнання. Телеманіяк свідомий того, що маніяк і зовсім не телевізійний. Я тут взагалі, як ви знаєте, вхожу в небольшую групу ядерних маніяків, поэтому сторонників ядерного Армагеддону, поэтому що з мене тревоги? может быть, спрос. Я этом например, считаю, что сейчас в Германии должен быть нанесен удар ракеты. А еще конфетой, галетой и котлетой. Так, чтобы наверняка. Вот где черта, за которой у них разум включается, ну и отключается. Или как у собак павловских. Як забачить червону лампочку на камере, так и слина, а с нею и слова капать из рота начинают. От у Скобеевой накапало на студентів. Вона лекцию им читала, як працює пропаганда. Серьезно. Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, а к огромному сожалению, чьи-то цели. То есть реальности нет. Все выдумка. Ольги и ее сотоварищей по кремлевскому корыту. То есть Ольги платят за это. Нанесли массированный ракетный удар по военным объектам киевских боевиков. Основной удар наносился по киев и она может объяснить и объясняет и если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство. Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой, но это будет пропаганда здравого смысла, пропаганда интересов твоей страны, пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны. А вот история телевышки в Харькове. Вы не знали, но вот почему они в нее стреляли. Вышку украинцы использовали не столько для трансляции русофобской пропаганды, сколько военных целях. На ней было установлено огромное количество ретрансляторов, систем разведки, наведения зенитных ракет. Также с помощью антенн боевики координировали атаки беспилотников и реактивных систем залпового огня. И про Харьков. Виявляється, вона усвідомлює, що відбувається. Ні, її не взяли в полон, не тримають у заручниках, родину не підсипають препаратів, не стирають пам'ять і людяність перед кожним ефіром. Вона, вони свідомо це роблять. Не до кінця має значення, що. конкретно происходит. Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация – наш удар по Харьковской области, проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области – это создание Зона. Санітарна зона це перспектива ваших земель і ваших ідей. Санітарна доза це той максимум вас в природі, аби очищатися встигала. Санітарна зона нравиться не нравиться в Росії, розширяється. Дрони санітарили накануні в Смоленській області, в Воронежі і в Вонське слідять за состоянням нефтебаз і складів нефтепродуктів. Пока же санитары в срочном порядке требуются в московские студии. Они там все лекторами себя возомнили. Поголовно. Как рассказала, так и жалобу на нее накатали. Не я знаю, просто, я просто объясняла людям, что такое доктор Фрейд, психология бессознательного. Да, и что, извините, если мы говорим о демографии, то слово секас тут то тоже как бы имеет к этому определенное отношение. Забудь, никогда больше не упоминай. Перед вот этими людьми Фрейда и любого другого. Ты знаешь, я один раз, когда вот такие же вот полоумные начали со мной вести дискуссию, опознав на улице, я один раз им сказал, что у меня такое ощущение, что вот они просто яркая очень иллюстрация работ Фрома. На что я узнал, что э, фром э, значит сатанист и безбожник, абсолютный. Э, и такой же я. Да нет секса в Советском Союзе. А это Россия? Да какая разница? Они там у себя совсем кукуху из виду потеряли. Требуют признать, что Сталин с Берией творили во Вторую мировую войну геноцид. Вспомнить хоть тот самый приказ, что не шагу назад, ну или советский заградотряд, вот сколько реально народу полегло. Мы о том, что э, необходимо добиваться от наших западных непартнеров признания факта геноцида советского народа, говорим, в общем, давно. Мы предлагаем принять не просто закон о геноциде советских людей, но посчитать все равно весь экономический ущерб, все последствия и компенсации. За геноцид. Це будуть не сотні мільярдів, це будуть трильйони, трильйони доларів марок, євро. Одне лише не розумію. Ви ж там сталі на берег на п'єдестали, ставили і бісили, що ми їх не виносимо і поступово зносимо. А самі що? А курячі капшо в головах воно, якщо є, то дає суттєву інтоксикацію на весь організм. А Якщо серйозно, то видно, що методичку нову видали. Ці всі букви угадали, але слово не впізнали. От того и выходит у них мухи, мед, стекло и гвозди. Гвозди могли бы появиться в видео с Кадыровым, но он рискует не вынести. Тикток бородач болен смертельно, что это неверно и что нет никакого некроза поджелудочной железы, он решил показать сам. Напялил синие трико и думал вот сейчас легко, как штангу гирю подниму, но поднимает камень, лежа на траве. А, видно, что дядька и что треники рискуют не вытрамать на проге. Потому показывают друга, которого Кадыров якобы тренирует. А зараз шок-контент. Соловьев разносит в хлам Кадырова. Готови? Сетил уважаемый гость солнечного северного Кавказа, господин Рас Кадыров. Здравствуй, дорогой. Спасибо, что пришли. О чем речь, слушай? Как говорят у нас в горах, твой дом, мой дом, твой президент, мой президент, твой бюджет, мой бюджет, понимаешь, Это да? Я как раз очень хорошо понимаю. А вот чего не могу понять, это как вы собираетесь принимать бывших боевиков в ныне действующую милицию. Элементарно! Пока же появилась фамилия Аптиала возможный Кадыров-заменитель. Певицы-заменители у них не появилось. Того и тягнуть по эфирах те, что залишилось. Долина, пожалуйста. Не дякуйте. Как вы считаете, нужно ли патриотизм прививать детям? Обязательно. И, то, и этим я тоже занимаюсь и в институте, и в академии. У нас есть специальные экзамены, которые я сама внесла. График, военно-патриотическая песня, военная песня, песня советских композиторов, советских поэтов и так далее. Это как история, да, мы должны знать. Да. Значит, это, это очень важный момент, потому что наши студенты, они не знают, что такое по-настоящему, что такое патриотизм, что такое, как петь военные песни это должно быть особенное чувство. И вот мы их этому учим. Это очень тяжелый процесс. Они пока не понимают этого. Ясно вам? Не понимают. Рот работает, а голова не понимает. Это у них там массовая история. Черепахолюб Журавлев завжди готовы рассказать, как ротяку открывать, чтобы сумневив ни в кого и ни в не выникало. А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас покоління 30 лет вас питувалось, що да не, не, не там сказать. У нас головне що ценностка. Какая, какая головна цінність? Жизнь главна цінності. Меня з детства. Меня, я не знаю. У меня спочатку страна, потом мої родні близькі, потім мої то А потом тільки своя життя. Ви ж розумієте, до чого їх поступово, але впевнено і методично готують? Куда торують? Правильно, до єдиного можливого пекельного фіналу. До історії аналу, так би мовити. Но поки про аналии власти решила раздаться словами «балерина на максималках», ну, если подивитися на массы Волочкової, Волочкова, власти и решила. Рожать в России? В смысле? Сами рожайте и Путину своему передайте, пусть тоже сам. Сам. Вот скажи, пожалуйста, мне зачем рожать еще ребенка? Послушайте, золотые мои, я вам хочу сказать. Вы считаете, что рождение ребенка – это скрепление семьи? Нет. Это абуза. Это обуза, потому что маленькие детки это маленькие бедки. Большие детки, большие бедки. Я самую главную роль в своей жизни исполнила это Боже, материнство. Ну, смотри, ну да, что? не, не патриотично ты сейчас давай, говоришь. Владимир я, Владимирович не Путин говорит, что надо, надо нет, увеличивать рождаемость. Давайте так. Все, что говорит Владимир Владимирович Путин, я поддерживаю от и до руками и вот длинными своими Вы знаете, но не за счет Анастасии Волочковой, <laughs> я имею за счет ее генотипа. Кто был бы против, то и хай скажет, а то, как намножить своими генотипами Волочкова, россиянцы у ныне. Ух, аж страшно. Еще страшнейший киосаян там пишет. Выставил на белый люд набир разноманитных дуб. Ну, помните, в программе рассказывала предыдущая, что все у них на же завязано. Так они же и развязываются. Он развязался заслуженно-заслуженный. Роп, роп жопа, жопа, полная жопа. Роп с ручкой. жопа его не удивишь. Подумаем, все-таки, с чем рифмуется украинский пропагандист Гордо. Вот они, деятели искусства современного. Ага, а то скрестится Волочковский осаянами и выходит. Очень странные персонажи, точнейшая нация имитация. Диво выжных персонажей, аж страшно. Персонаж рассказывает про персонажей. Дивимося. Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои э, одежду забрали. И вводит такой показывает, что украли боги, термометр, женские вещи, автомобиль и сектор приз. Они сняли унитаз. То есть зачем, для чего. То есть я убываю добровольцев на СВО. То есть я воюю в чужой стране. Я на чужой земле буквально кровь свою проливал. А по возвращении оттуда я обнаружил, что мне вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль? Так вот она мораль. Точнее карма. Унитазная карма медленно, но уверенно подползает и накрывает всех, кто зло и слезы пронес в Украину. Накрыв всех фаянсово сантехнично видплата плата. И это лишь початок. Скоро. Серьезно.